Ну, привет, мой неслучайный попутчик. Каждый человек, сейчас пролистывая программы интернета, цепляется взглядом за такие яркие заголовки, на которых страх. Страх потерять, страх узнать, страх увидеть, страх физического насилия, страх того, что можно все разрушиться самому, всяческие 3 дня темноты и внимание, последние дни наступили. Когда вы видите такие заголовки, просто пролистывайте их, не впускайте эту энергию разрушения в свою жизнь. Таким образом, это крючок. Знаете, если крючок за что-то зацепился в вас, значит, было за что зацепиться. За что в основном цепляются эти крючки? За страх. За страх, который живет в нас, на физическом плане, в нашем инстинктивном животном страхе, базируются все вот эти наслоенные страхи, общественные, которые заставляют нас бежать, как белка в колесе, боясь выйти за рамки привычных действий. Первый шаг на пути к освобождению и к реально осознанной жизни – это избавление от страха. Мы должны перестать действовать под влиянием инстинктов, потому что мы люди, а не животные. И мы должны понимать, как на уровне ума, так на уровне подсознания и на уровне какого-то шестого чувства, нашей интуиции, что является для нас полезным, а что нет. Это как еда. Не нужно проводить никакие анализы пищи, чтобы понять. Если вы состоите в контакте со своим телом, вы смотрите просто на какую-то еду, и вам ее либо хочется, либо нет. Вы смотрите на ее внешний вид, вы ощущаете ее запах и чувствуете то, что от нее исходит, негативная или позитивная энергия. Если ваше сознание и ваша интуиция не зашорены, не засорены внешними факторами, вы на уровне своего чутья, чувствуете, полезно вам будет, если вы это съедите или нет. То же самое, когда вы удаляете свой информационный голод. Вы всегда чувствуете, стоит ли вам открывать это видео или нет, полезно вам будет это или нет. Да, многие психологи говорят, что для того, чтобы снизить вот эту тревожность, свой страх, полезно иногда смотреть ужастики, вот это вот все такие вещи. Но одно дело, когда вы смотрите ужастик, когда вы четко понимаете, что это фильм, и ничего с вами не произойдет, что вы можете в любой момент выключить кнопку. И другое, когда вы начинаете зависать в программах, которые сеют панику и негатив и заставляют вас думать о плохом. Даже если вы забудете про это завтра, но когда возникнет похожая ситуация, у вас что-то триггернет, вы вспомните, и у вас возникнет паника. Поэтому, чтобы жить в гармонии с собой, с миром, не смотрите такие вещи. Используйте такое понятие, как информационная гигиена. То есть не все нужно закидывать в себя, Есть просто откровенный мусор. И этот мусор при большом его количестве, если он вас заполнит, происходит влияние и разрушение личности. Вы можете сами не заметить, как окажетесь вовлеченным в какие-то ментальные структуры, которые начинают управлять вами, а вы даже этого не замечаете.
Искусственный интеллект – такая хитрая вещь. Сейчас вот эта вот устаревшая примитивная реклама, которая сейчас, конечно, тоже существует на каналах, когда вам откровенно говорят, купите вот это или это уже так не работает. Сейчас все происходит гораздо хитрее. Вы же замечали, что как стоит вам обсудить с кем-то, а иногда вам кажется, что даже подумать о чем-то, что стоило бы вам там сделать ремонт или купить микроволновку новую, как ваш телефон уже вам подбрасывает эти рекламы с различными видами этих микроволновок, обои и все прочее. То есть хочешь не хочешь, а ты уже начинаешь это листать и выбирать что-то для себя. Ну, иногда это на пользу, когда вы реально хотите что-то сделать. Но то же самое происходит, когда вы смотрите вот этот весь негатив, ведетесь на эти заголовки. Особенно мне не нравится, когда люди помогающих профессий, психологи, да те же таро-нумерологи, ведь их задача не посеять панику и страх. Это манипуляция, когда вы открываете видео, а там все осталось 3 дня, или там на Землю падает комета, или там к нам летит какое-то чудовище и все такое прочее. Вы же понимаете, что это заголовки, которые цепляют людей. Но опять же, они ведь цепляют не всех. Таким образом, именно целевая аудитория формируется у этих таких вот псевдопомощников, у этих манипуляторов. И уже из этой целевой аудитории кто-то обязательно клюнет, сделает запрос, заказ и будет слушать то, что с ним должно произойти. А если он хочет от этого избавиться, ужаса ужасного, то он обязательно должен купить супердорогую какую-то программу, которая очистит его, там проведет какой-то детокс и все прочее, иначе ему просто трындец. Поэтому просто изначально не ведитесь, управляйте сами своим временем, своим интересом, тем, что вы смотрите, тем, что вы едите, тем, где вы живете и тем, с кем вы общаетесь. Когда вы будете хотя бы в чем-то хозяином своей жизни, вами уже будет не так просто манипулировать. Будьте осознанными.